наверное, на лед поехали. Вот видишь, вот съезд. Ну, здесь постоим, да? Вот съезд на лед. Да. Постоим здесь? Зажмем, ребят. Ну, ты встань где-нибудь сбоку. Далеко залез. Давай прям туда, нас не увидят. Не увидят? Нет. Ну, давай чуть-чуть проедем. Давай проедем. Вон где девятка стоит, надо там встать, чтобы их видно было. Или хотя бы вот здесь впереди. Вот здесь, хорош. Хорош. Дай-ка я выйду. Ой. А то они свалят куда-нибудь, понял? Ага. Ну потом будем их искать. Да, снежок. Ага. Остров далековато было. Вон там, где вот сидят, они вот там. Они напротив острова сидят, а мы сидели ближе к берегу, туда. Ну, короче, давай здесь попробуем, потом там посмотрим. А Коля бегать-то, поехали вон туда, вон здесь сидят. Поехали туда, да. Да что за людьми-то бегать, я не понял. Ну давайте, наборим, что ли. Что за людьми-то бегать? Давай сами искать. Ну то как найдем, да, я тут будем. А мы кругом машины поставим вот так вот, чтобы не подходили. Он вчера брал везде, блин, с утра вот. Что, здесь будем, да, все? Да, здесь давайте попробуем. Ну тем более, если холод здесь, если. А, так с холодом тем более, блин. Только ты не определишь, кто там внизу. Ну это за другой разговор. Там 5:30, да? Где? Ну, время сейчас. Да, вот что.